Добрый день, друзья! Сегодня покажу вам две орхидеи. С одной орхидеей вы знакомы, а со второй я вас познакомлю. Первая орхидея – это эпидендрум. Приобрела ее в прошлом году, но не цветущую. Вернее как, цветочки были, но, видимо, цвела она очень давно, и когда я собралась ее вам показать, цветов там почти не осталось. И огромное спасибо подписчикам из Португалии, которые после первого показа этой орхидеи рассказали, что нет проблем с ней. Они просто растут в саду, в земле, прекрасно себя чувствуют и цветут. Но я посадила ее в крупную кору, керамзит, циофлору, все как положено для орхидей. А теперь подумала, надо было бы добавить торф. Ну, как-то не случилось. Но думаю, что добавлю. Растет прекрасно. И она зацвела. И действительно, она оправдывает свое название. Это огненная звезда. Ну, цветение, конечно, не обильное, но первое. Надеюсь, что следующее цветение обязательно будет, потому что из каждого ростка она может выпустить вот такой цветонос. Но за этот год с ней, да даже не с ней, а с ней вместе со мной приключилось интересное событие. Сейчас я вам покажу, как она растет. Она заканчивает свой рост. Откуда ни возьмись, растут дети. Но я так поняла, что это кустарник, который растет без проблем. И вот такие детки, сразу образуются корешки. Я раздавала своим знакомым, те, кто ко мне приходили, когда я дарила орхидеи. И вот в один прекрасный момент такой был огромный красивый рост. Вот примерно, сейчас вам покажу, примерно вот такой. Вот такой большой был росток. И я думаю, да что ж его там обрезать-то? Сейчас отломлю, и вместе с корешками все это отломится. Да, я отломила. Только корешки остались на материнском растении, а у меня остался отросток в руках. Я же не могу подарить орхидею без корней. Как-то это некрасиво, наверное. Сейчас я найду вот это место. Даже покажу вам. Корни остались здесь. А орхидея осталась у меня в руках. Но выбросить тоже невозможно. Думаю, да что ж мне сделать? Да поставлю в стаканчик с водой. И эта ветка или отросток буквально через 2 недели дал столько корней. За месяц они выросли сантиметров 10. И, конечно, я его тоже подарила. Так что, действительно, нет проблем выращивать такую орхидею дома. Единственная проблема – это то, что она занимает очень много места. А так, это огромный куст. Наверное, на побережье Черного моря можно их высаживать, и они будут расти просто в грунте. Но у меня пока стоит на подоконнике. Я к чему все это рассказывала? Что мне подарили действительно ту орхидею, которую я очень хотела. В продаже она у нас бывает редко. Я за года 3 слышала о ней всего 2 раза и ни разу не успела ее купить. И придя к одной из моих подписчиц, Татьяны Дмитриевна, огромное вам спасибо. Во-первых, за этот подарок. Во-вторых, за то, что вы совершенно спокойно взяли и отрезали мне вот такую ветку орхидеи ваниль. Это именно та орхидея, о которой я говорила в прошлом видео. Вот видите, какая интересная. Почему я рассказывала сначала про эпидендрум, а потом про ваниль? Мне досталась такая же ветка без корней. Вот вы видите, что здесь она выпускает
Вот такие воздушные это корни, ну, скорее всего, воздушные. Но растущие они только в самом начале. Вот когда идет новый листик, и орхидея растет. А мне досталась она вот с такими сухими корешками. Я сначала прочла об этой орхидее все, что можно прочитать. И, как всегда, когда приносишь новую орхидею, ну, помните Ванду? Сначала читаешь все, что можно найти, потом думаешь, зачем ты это принесла домой, потому что нужно, чтобы была большая влажность, свет и так далее. Но я так думала с Вандой, с эпидендрумом и вот сейчас с ванилью. Опять ветка без корней. Но я же прочла. Это лиана. Я то же самое подумала. А почему бы эту лиану не поставить в воду? Мне же нужны корни, чтобы ее посадить. У кого есть орхидея ваниль, наверняка знают, что можно поставить такую веточку в воду и через 2 недели получить такой шикарный корень. Вот глаза боятся, а руки делают. Я долго думала, как же я хочу выращивать эту орхидею. Я хочу ее выращивать как лиану, сделать для нее, может быть, круговую, может быть, лесенкой опору, ну, в общем-то, какую-то опору. Но из одной вот такой ветки, наверное, это будет долго. И вот что я придумала. И хочу вам это показать. Я поделю эту веточку на 2 отростка. Ну, раз орхидея дает корень, то почему же из пазухи листа она не может дать новый отросток? Обязательно так и случится. В этом месте разрезаю орхидею на 2 части. И этот теперь уже новый отросток тоже поставлю в воду рядом с первым. И буду ждать, когда на первом отростке появятся молодые росты, а на втором появится корень. Мне бы хотелось, чтобы эти корни подросли сантиметров на 20. И тогда сделаю посадку. Посадка будет интересная, конечно, не просто в кору, а именно во влагоемкий грунт. Надеюсь, что я его правильно составлю, а потом буду решать, какая влажность воздуха ей нужна и нужна ли. У Татьяны Дмитриевны я увидела, что орхидея прекрасно растет на балконе, где довольно-таки тепло, влажности почти нет, но яркое освещение, очень яркое освещение. Поэтому природные условия и условия в наших квартирах могут быть разные. И орхидеи могут расти. Но самое-то главное, хочется, чтобы она зацвела. Правда, цветы у нее держатся всего 1 день. Но пишут, что аромат этих цветов того стоит, чтобы ждать ее цветения. Буду, конечно, вам показывать, как успехи у орхидеи ваниль. Но единственное могу сказать, стручков ванили я от нее не получу. Даже если опылять эту орхидею, это не та ваниль, которая растет в природе. Это все-таки адаптировано под домашние условия. Но все равно надеюсь, что она зацветет. Мне очень хотелось иметь эту орхидею, и вот мечты сбываются. Спасибо моим подписчикам. Если у вас есть такая орхидея, поделитесь в комментариях, как вы содержите, как вы ухаживаете за этой орхидеей. Я думаю, что это будет интересно и мне, и многим подписчикам. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.